экономить и отказывает себе во многом. Кто-то от лишнего пирожного отказывается, а кто-то от Мальдив. Так вот мне стало интересно, в чем сегодня отказывают себе депутаты. Пойдем узнаем. От чего вам пришлось отказаться в связи с повышением цен? Из существенного, от чего мы, слава богу, отказались, это там Виктор Федорович, Николай Янович. Вот от них мы отказались, и я не жалею. Я вчера с чувством собственного достоинства получил очередной смс о том, что на мой счет зачислено 6100 гривен. Это унижение, на самом деле унижение. И это, это, это фактически формирование новых коррупционных составляющих для того, чтобы каждый из нас искал какую-то работу на стороне. Скромнее. Это стал в желаниях жизнь моя проснилась мне и так далее поэтому стал в общем скромнее пришлось вернуться к натуральному хозяйству хлеб жена сама печет он намного вкуснее и качественнее и все остальное овощи фрукты яйца куры из села Одна это покупка новых вещей да поэтому Обуви мог там, допустим, заправить бак, бак в машине, да и вообще не задумываться об этом. Сейчас ты понимаешь, что это стоит на самом деле ну, не маленькие деньги. Раньше мог себе позволить полетать, вылететь на субботу воскресенье за границу. Сейчас цены на авиаперевозки выросли как минимум в 3-4 раза. То, что касается каких-то покупок, которые можно отнести там, к категории там, лакшери, да, ну, там, если мы говорим о подарках там, на Новый год, то, понятное дело, категория этих подарков ушла в другой уровень. И, может, то, что я мог позволить себе раньше, сегодня я себе не позволяю. Празднование семейных дат в дорогих странах. Жена приходит домой и говорит, боже, как все подорожало. Нет, я знаю прекрасно, не хуже ее, что подорожало. Вы ходите по магазинам? Да, я хожу по магазинам, причем без охраны, как всегда. Ну, по людям видно, они смотрят на цену, берут товар, ставят обратно на полку, идут искать более дешевые. Э -э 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 это дома очень часто обсуждается, это является ну, предметом многих негативных эмоций. Но я не хочу вам врать, я сегодня не испытываю на себе, как подавляющее большинство людей в нашей стране, больших проблем в связи с повышением цен. Мы от чего-то отказались, но это не глобально. Я хочу, чтобы вот мои бабушки, бабушка, дедушкой летали, вот тоже за границу отдыхать. Я вот очень этого хочу. Это и будем а они не могут себе этого позволить с такой-то пенсией. Значит, наша задача сделать все для того, чтобы мы позволили нашим гражданам, неважно какого достатка, выезжать достойно, проводить свою старость, свою. Да, да, да. вообще ни в чем себе не отказывать просто. Прекрасно. Да? Я за это да. Я Хотелось бы, чтобы опять-таки, мы вернулись к процветанию и стало хорошо всем, потому что нам-то станет от этого еще лучше. Да, рост цен и по кошельку многих депутатов. Но главное, они мне сегодня пообещали, что сделают так, чтобы мы не экономили, а больше зарабатывали. Поверю. Целую вас, мои хорошие. До встречи.